Разобрали второй, и вот что у нас случилось. Оборвалась одна из соблазнительных втулочек, одно колечко вышло со строя. Поэтому Денсер не работал. Ну что, будем пытаться ремонтировать. Тоже непонятно. Здесь дырки боковые сбоку. Да, это входит в капоту код другой, не такой как. Машина не разбиралась, была с магазином. Патент. Здесь патента нет. Это уже без патента. Ну и все. Будем заниматься ремонтом.